История создания мемориала памяти и славы уходит корнями вглубь 90-х. О том, что на месте пустыря появится огромный музей под открытым небом, тогда еще никто и не думал. Первый памятник здесь начали строить еще в 1996 году. Это 9 ингушских башен, скрепленных колючей проволокой и символизирующих число депортированных в 1944 году народов Кавказа. Спустя год, 53-ю годовщину депортации, памятник торжественно открыли. Чуть позже здесь же создали и музей, экспонаты, фотографии, документы. Мемориальный комплекс жертвам репрессий постепенно начал пополняться исторически ценными предметами. Некоторые из них жители республики приносили добровольно, а часть экспонатов переданы в дар другими музеями республики. В настоящее время здесь хранятся около 5000 картин, ценных исторических документов, аудио и видеоматериалов. Здесь появлялись новые экспозиции, новые выставки. И на сегодняшний день сформированы 3 наши постоянные экспозиции. В 2010 году на прилегающей к музею территории началось строительство мемориала памяти и славы. За 2 года строители с нуля возвели на этом месте самый настоящий музей под открытым небом. Пожалуй, одним из главных его экспонатов стала композиция, посвященная депортации ингушей в Казахстан. 2 монумента, по бокам на которых выгравированы самые важные в истории ингушского народа даты и точная копия паровоза Л-2046, который в далеких 40-х и принял участие в высылке народов Кавказа. Они действительно тех лет, 30-х, 40-х годов, нашли их в Московской области на разных станциях, отреставрировали, доставили в Ингушетию и установили. И вот с тех пор, в течение этих 3 лет, эта композиция всегда пользуется огромным интересом у посетителей нашего музея. Тоже буквально в нескольких метрах установили и вагон, так называемая теплушка, в котором перевозили людей в феврале 1944 года. Из всех условий, которые предоставлялись людям, была только печка-буржуйка, которая являлась центром жизни людей на протяжении целого месяца, пока они находились в дороге в ссылку. Примерно таких печках-буржуйках люди и готовили, ими же и грелись, и коротали время долгими днями и вечерами. Эти чемоданы не просто часть выставки, а раритетные экспонаты, которые прошли долгий путь вместе со своими хозяевами в холодные степи Казахстана и Киргизии, а после и обратно на родину. Тогда многие смогли взять с собой разве что ручную кладь. Чтобы полностью воссоздать атмосферу далеких 40-х, внутри вагона разместили и другие предметы – кувшины, швейная машина, ковры и даже документы. Женщины очень хорошо шили, ингушские женщины. И в те далекие годы эта машинка спасла не одну семью, потому что они шили одежду, перешивали одежду на детей, продавали ее, перешитую одежду, постельные принадлежности шили, и на это они жили в далеком Казахстане долгие 13 лет. Очень многих спасала как раз такая швейная машинка. Чуть дальше расположился и грузовик-полуторка. Именно в таких машинах людей довозили до железнодорожной станции, откуда после и выслали в чужие края. Все это с первых минут привлекает внимание туристов, которые с каждым визитом открывают для себя новые и ранее неизведанные страницы истории ингушского народа. Добавились факты именно в плане Назрани, то есть именно в плане того, что здесь происходило, я не знал вообще. То есть именно здесь я прочитал, как и дети добирались, как и переселение было. Посетить мемориал памяти и славы могут все желающие в любое удобное для них время. Ведь даже без сопровождения экскурсовода можно с головой окунуться в историю Ингушетии. Каждый экспонат передает атмосферу, быт и культуру далеких 40-х годов. Мадина Пугоева, Султан Булгучев, Новости 24.